Возвращаясь к тому, что мы услышали там про международный опыт, в Нидерландах есть официальная столица это Амстердам, да, и, и фактическое место, где расположена резиденция и королевы, и правительство это Гага, да. При этом Амстердам самый большой город, в котором есть некий особый статус. Ну, скажем, в Амстердаме легализированы там легкие наркотики, да, и там в какой-то мере проституция. Безусловно, там есть какие-то свои ограничения, там все сделано как-то цивилизованно. Ну, как вы считаете, может быть в Киеве тоже нужно было бы пойти на какие-то такого рода шаги, разрешить, например, в Киеве легкие наркотики, ну или легализовать проституцию? Ну, вот, например. Скажите, скажите тоже, мы знаем еще хоть один пример, кроме Амстердама? Амстердам мы все знаем, да? Ам... Праге, насколько я помню, легализированы легкие наркотики. Там нет продажи, но люди могут употреблять там и так далее. А зачем это делается? Это влияет на распределение туристов. И, по сути, это возможность городу зарабатывать. Да, потому что в Амстердаме толпы туристов приезжают, местные жители практически этим уже не пользуются. Ну, то есть, найти да. местного галактика. Голландца... Все в мире знаешь, если на вам в Амстердам. Да, так может быть, ну, мы бы сделали в Киеве. И весь Минг, например, бы приезжал сюда и приносил бы нам деньги, например. Ну, потому что сколько здесь? Там часов пять, наверное, да, и ты и здесь. Делайте сноску на менталитет, делайте сноску на исторические особенности. Нет, вот, сноску... вы, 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 вот лично вы как считаете, нужно ли Киеву дать право э, или легализовать в Киеве легкие наркотики и проституцию? Знаете, у меня округ Святошинский, район 90-й, как раз окружная дорога. Вы как никто должны разбираться да, в этом. Да, да. И вот каждый день вот, как я встречаюсь с избирателями, приходят женщины, мужчины, жалуются. Только у нас у меня практически половина проблем округа mm -hmm. из-за того, что люди, которые употребляют наркотики, мешают жить а всем остальным. Я, честно говоря, думала, что про окружную вы будете рассказывать про другую историю. Нет, ну вот я говорю, у меня вот сейчас там целая стопка лежит обращений, да, и те вопросы, с которыми я разбираюсь, о том, что невозможно вообще, потому что квартиры, 50% квартир моего округа сдается в аренду для, опять же, той же проституции, опять же... То есть по факту рынок существует. Рынок существует, да. Правда, в таком виде, что это, честно говоря, я очень сильно сомневаюсь, что с тем, как у нас выполняют, даже если мы это законодательно как-то пропишем, да, и все это сделаем, я очень сомневаюсь, что с нашими правилами это будет заработать на благо. То есть вы все-таки выступаете против? Знаете, с одной стороны, я согласна с вами, что город с этого должен зарабатывать, потому что это все есть. Мы должны называть вещи своими именами, да. О том, что это надо как-то все упорядочивать и регулировать. А с другой стороны, я не уверена, что те люди, которые у нас называются правоохранительной системой и всем остальным, смогут адекватно исполнять этот закон и навести там порядок, а не просто брать, опять же, с них деньги. Ну да, вот у меня просто такое ощущение, что эти два рынка полностью контролируются правоохранительной системой и являются бенефициарами, да, то есть они зарабатывают на этом деньги. Ну, так может мы бы как-то, ну... Банальный, банальный пример. Поступила жалоба, люди жалуются уже очень давно, люди приводят в квартиру, это их квартира, они платят за коммунальные услуги, да, они там, я так понимаю, изготавливают наркотики, продают, то есть есть доказательства, все. Участковый об этом знает. Вдоль, судя по всему. Ничего не делает. Наше обращение абсолютно. Ну что, что, для них что-то изменит закон или то, что это узаконится, ничего не изменит. Приезжает ну. новая полиция, проводит, тоже это все знает, проводит разъяснительную работу и уезжает. А люди как страдали от того, что там это происходит. А так в чем и заключается страдает. разъяснительная работа от полиции? Как правильно варить, наркотики и делать. Да, они... так не любить. Да, больше так не делайте, на вас поступила жалоба от э, таких-то таких-то, вы нарушаете закон, мы вас предупреждаем и уезжают. Ну а всем остальным людям что делать? Я, честно говоря, не знаю, при вот этой всей системе, ну, напишем, вернее, уже есть закон, да, у нас же. Хорошо, тогда давайте какой-то, ну вот, ну давайте пофантазируем. А, комплексные меры а, относительно вот этого темного рынка проституции или серого, нет, черного, все-таки рынка проституции и... легких наркотиків да, і що з цим зробити. Насамперед, для того, щоб вирішувати там, питання перше, проблеми з наркотиками, там, легкими наркотиками, їхнім вживанням, все інше, ми повинні вирішити проблему е, використання цих наркотиків. От, простий приклад. І таких прикладів десятки по місту Києву. Я неодноразово я чув, коли в жилих будинках там, виготовляють. Там, різну наркотичну продукцію, і, на жаль, ніхто на це ніколи не звертає увагу. Так, а якщо ми зробимо спеціально вот місто, їх будуть з однієї сторони готувати, а з іншої сторони употрібляти? це буде как-то от які не будуть боятися проблем шаконом. Зараз країна наша до цього зараз не готова. Це можна робити вже, вже знову з новими європейськими політиками, які я вірю, в них до прийдуть до влади нашій країні. А за все ее вторую систему, ее чиновники, э, с моей точки зрения, неварны не раны ага. вот У меня в районе, допустим, у меня все знают, в какое, мне, мои избиратели, рассказывают, я сама вот очень за этот месяц, все знают, в какой аптеке, в какое время, какой человек наши бабушки мне приходят, жалуются, говорят, ну, сделайте что-нибудь, будем они даже не стесняются, то есть по поводу того, что они боятся, они не боятся, я так понимаю, они платят часть, они абсолютно не боятся. У меня в районе все знают, в какое время, в какой аптеке, что им можно достать, все хорошо, все работает. Висновок можно все, все сделать единый, Для того, чтобы развивать нашу Украину, Бути дійсно європейською столицею, бути європейською україною, щасливою Україною, з новими ідеями, з реальними реформами, з щасливим суспільством і з щасливим майбутнім потрібно не просто о, там, поміняти цю систему, потрібно знищити все, що побудовано за радянських часів я маю на увазі систему, і позбавити права усіх, особливо чиновників, які Починали з тих часів працювати і продовжують працювати до нинішній час. І єдиний, з моєї точки зору, єдине спасіння для нашої країни це прихід нової патріотичної формації політики. І з цими політиками вже можна втілювати самі-самі смілі ідеї і розвивати не тільки столицю нашу Україну. Спасибо. Ну і давайте тоді вийде на якийсь такий конструктив. Давайте представим, что вот любой закон о столице, который вы напишете, будет принят. Вот пять изменений, которые вы могли внести в действующий закон о столице, либо написать новый, но вот пять отличий от действующего закона, которые вы бы предложили. Первое. Меняем одно слово. Мэр обовязково призначается головой КИГА Киевской Минской Державной Администрации на посаду, ну, посаду головы президента. Обов'язково одно слово. То, что не было маневров, пришел наш не наш, чтобы не, не было необходимости договариваться человеку, которого избрал народ, да, с тем же президентом, о том, чтобы как-то ему свои полномочия исполнять. Второе: возвращение рассветов, которые уже да, даст Бог, у нас все получится. С описанием, с разделением, с четкими полномочиями. Все-таки, вот я еще, кстати, вначале хотела сказать, у меня не получилось. Они, как же у нас получилось? расоветы Они же убивались, по сути, с 2006 года. Они убирали у них по сам. Ну, по функциям, потихоньку, по одной, по одной. Сначала убрали финансирование больниц, потом э, право парковки, потом право на рекламу, размещение, потом на выдачу квартир на местах. То есть они потихоньку убирали их с полномочий, перебирала была, ну, чиновники повыше на себя, а потом они них распустили. То есть обязательно возвращение с расписанием четких полномочий, э, кто за что отвечает, что делает. Э, третье обязательное внесение изменений в закон по местному самоуправлению, чтобы эти райсоветы да, и вся эта система работала реально на результат, который хотят граждане, горожане. То есть, чтобы были механизмы, что любой житель Киева мог спокойно со своим депутатом райсовета, да, или смотря какого уровня был вопрос, решить любой свой вопрос, не бегая по кабинетам КМДА, пока голова... Даже я вам честно скажу, вот сейчас поступают беспрерывно жалобы, даже я не могу разобраться, чем они там занимаются. Я вам серьезно, я уже сидела, я структуру себе писала, эти департаменты перечисляла. Это невозможно. Пятое, наверное, действительно ліквідація більшої частини чиновников Київської городской КМДА, сокращение їх мінімум в половину, чіткі функції, чіткі и чіткі меседжі для народу, хто за що отвечает, щоб люди знали. коли особливо, особливо починаються у нас вибори, активізуються кандидати, активізуються мерія, влада. І завжди багато всього обіцяємо. І важливий один з пунктів це чітке прописання в закону пункту щодо відкликання тих самих депутатів і мера. Тоді буде вже більша відповідальність депутатів і мера за свої дії. Другий важливий пункт, коли будуть відновлені районні ради, автоматично. Буде набір нових чиновників на нові посади і все інше. І дуже важливо, щоб коли вже відновлюються ці органи, вони не відновлювалися по цій старій системі, а будувалися як нові структури, щоб була чітка структура кадрової політики, тому що кадри завжди все вирішували, і це окрема тема про кадрову політику в нашій країні. Щоб все будувалося знову, щоб ми нічого не повертали цього старого. Спасибо вам большое. Сегодня мы говорили о законе о столице и как его нужно менять. Далее мы поговорим о самоуправлении. Смотрите нас в 8 часов вечера. Всего доброго.